Всем привет, с вами Алена. И сейчас думаю, что все знают, что у меня должно было выйти видео, где я сегодня буду рассказывать про самолеты. Ну, просто мы с вами сегодня поговорим о самолетах. И думаю, я вам говорила, что видео выйдет где-то около 3, а уже 3:30. Ну, ничего страшного. Итак, сейчас. Сегодня мы с вами поговорим, естественно, про самолеты, но на какую именно тему? Сегодня мы с вами поговорим просто о том, что не нужно бояться на самолетах летать, и расскажу несколько историй про, истории своей жизни, которая, естественно, с самолетами связана. Поэтому, если вы не хотите пропустить следующую часть, которая может выйти, если вы наберете 3 лайка. Я думаю, вы сможете, потому что под прошлым видео... под каким прошлым я... не под прошлым видео, а там под видео... Вот как раз, как я делал уроки, чтобы набрать 3 лайка, как раз для самолетов. Вы набрали 3 лайка, уже почти 5 лайков. И если наберется 5-й лайк, то тогда, естественно, у меня новая серия будет про ожидание против реальности. День рождения, напоминаю. Сразу говорю, что с этого дня, сегодняшнего дня, вы можете задавать мне вопросы на любую тему. Отвечу я на них, по-моему, 15 ноября, если я не ошибаюсь. Думаю, вы сможете, задавайте, в общем, вопросы, и мы начинаем. Думаю, сначала я вам расскажу просто, о том, что не нужно бояться на самолетах, и из-за чего, и расскажу просто самые страшные аварии, которые вообще могут быть, и как они часто могут появляться. Значит, на самолетах не надо бояться. Почему летать? Потому что, думаю, все знают, что на авиакатастрофах погибает очень много людей. Но я хочу сказать, что я почти в каждой новости, которые смотрю, почти в каждых новостях показана авария. Не авиакатастрофа, а именно авария. Не авария воздуха, а именно авария на земле, машин. И я, конечно, понимаю, что были случаи, когда авария была, авиакатастрофа, точнее. Я помню даже, по-моему, в 16-м или в 15-м году какой-то, не помню в каком году, российский самолет, который вылетал из Египта, у него бомба, по-моему, была заложена, и он взорвался. Я это помню прекрасно по новостям. Целый месяц долбили по этой авиакатастрофе. Я понимаю, что многие могут со мной быть и не согласны, потому что они очень боятся летать на самолетах. Но, честно говоря, я тоже боюсь летать на самолетах. Но почему я это говорю? Я сама говорю, что зачем бояться на самолетах, ведь аварии происходят намного чаще, чем авиакатастрофы, поэтому я просто себя так отвлекаю. И, в общем, мне становится как-то... Все равно мне страшно становится, но мне все-таки нормально, я меньше начинаю думать, что я попаду в авиакатастрофу. Что еще можно? Почему не стоит бояться летать на самолетах? 2. Да, 2. Второе, почему не стоит бояться летать на самолетах, это то, что большую часть полета вы именно спите. Даже не знаю этих людей, которые больше половины полета не спят. Я не знаю таких людей. Лично я сплю. Вообще, когда я последний раз летала, я вам потом расскажу, куда я летала. Когда последний раз летала, я возвращалась в Питер. Я возвращалась и я настолько не хотела спать. Я просто хотела, во-первых, не хотела спать. Рядом с нами сидел мальчик и моя мама. И они заснули, мама и мальчик тут заснули, а я просто не могла заснуть. Я сначала попробовала читать книгу. В общем, я не знаю таких людей, которые спят меньше половины часа. Я вообще просто старалась, я просто хотела узнать Я просто очень сильно хотела узнать, что же в полете происходит. Я, конечно, поспала чуть-чуть, там где-то часик, наверное, а может быть и больше, не знаю.
Ладно, следующее. Я не знаю, что вам еще рассказать, чтобы вы не боялись летать на самолете. Давайте так. Если вы хотите продолжение, то 3 лайка. Я уже говорила, кстати, 3 лайка. И тогда серия будет 2. А сейчас я вам расскажу несколько историй про жизнь, которая прожита у меня в самолете. Первое, думаю, всем интересно, куда же я летала на самолете. Я летала в Турцию 2 раза и в Тунис 1 раз. В этом году я в Тунис летала, а в прошлом году я не летала. Я никуда не летала, я сидела на даче. В 15-м и в 14-м году я была в Турции. 2 года подряд. Если считать полеты, то это физически это 6 полетов. И физически это 6 полетов и 3 полета просто в разные страны. И обратно, естественно. Если честно, я мало что помню из полетов в Турцию. Потому что я реально не помню. Вот точно не помню. Ничего я не помню. Вот действительно, я единственное помню хорошо, что когда мы, по-моему, первый раз еще летала на самолете, в Турцию я полетела первый раз. Когда у нас началась зона турбулентности, мне стало страшно, потому что мне первая мысль была о том, что мы пойдем. Но я не знала еще, что такое турбулентность. Это было 3 года назад. Я еще тогда в 1 класс только пошла. Должна была пойти. И я не знала, что такое турбулентность. И я просто боялась, что самолет просто упадет. Да, я еще тогда в туалет шла. Кто понял, почему я пошла в туалет, ставьте лайк. Я знаю. Потому что многие. И, короче, потом, я боялась, но потом все-таки турбулентность прекратилась, и я перестала бояться, и мы приземлились. Да. А сейчас вторая, не шуточная, правда, я мало еще помню, поэтому мало будет сегодня. Итак, моя вторая история про жить самолет. Я про второй полет вот вообще ничего не помню с Турции. В первый полет я хоть что-то помню, а вот во второй полет в Турцию я ничего не помню. Поэтому мы переходим в этот год, когда я летала в Тунис. Итак, думаю, кто летал на самолетах, поймет меня, потому что, кто летал в жаркие страны, тот меня, думаю, поймет, что вы иногда садитесь на самолеты, на которые, на иностранные самолеты. Потому что они не из нашей России летают, а летают из других стран. Вот многие так садились, к примеру, когда самолет летит из другой страны в вашу страну. Это иностранный самолет. Вот он летит, и вы обратно летите в эту страну. Получается, что это иностранный самолет. Так вот, не в суть. Короче, когда вы садитесь на самолет, и вам говорят, как одевать жилет, как его надувать, как пользоваться кислородной маской и так далее. Вот, в общем, все про безопасность. И, думаю, не все замечали, не все, думаю, замечали, что нам стюардесса рассказывает не все. Так вот, о чем я говорю? Нам, когда мы летели в Турцию, вот в саму Турцию, еще в сам Тунис мы еще летели, и, короче, когда мы еще не полетели, нам рассказывали технику безопасности, как одевать жилет и все такое. И вот. Я, естественно, всегда перед самым полетом, я не знаю, почему это связано, просто мне, наверное, скучно. Я все время изучаю эту инструкцию по технике безопасности. Я не знаю. Я все время, как сажусь в самолет, я пристегиваюсь и сразу же беру эту бумажку с техникой безопасности, ее смотрю, и все. И стараюсь запомнить. Специально. И вот, к чему я говорю там. Короче, все, думаю, кто смотрел эту бумажку, знают, что там написано, как спускаться с горки на воду, как спускаться с жилетом, одевать кислородную маску, и все такое. Я еще не помню, что там. Как ходить при пожаре, когда дым. Так вот, нам рассказывали. Нам рассказали, как одевать жилет, это еще нормально. Но когда нам сказали, что вот мы жилет взяли жилет,
одели его. Ну, это нам рассказывает, если что. Мы взяли жилет. И как раз самолет начал разгоняться. И просто стюардесса упала. Я надеюсь, что она не посмотрит видео. Хотя она меня все равно не поймет. Она же иностранная. Так вот, она действительно упала. Это когда мы еще летели. Это когда мы еще должны были это... В общем, у нас... Ну, нам, короче, рассказывают технику безопасности. И пилот просто не предупредил. О, привет, Тимофей. Пилот просто не предупредил, что нам надо... Что самолет летает. И просто он начал разгоняться. А стресс... Многие знают, что иногда бывает, что самолеты резко сотрагиваются с места, и как раз у нас самолет дернулся резко с места, и просто стюардесса упала, потому что она не держалась просто. Ну, в общем, это было для нас смешно. Мы все не смеялись. Я такая... Следующее, что у нас, я хочу вам сказать, это опять из Турции. Да, я забыла, я только сейчас вспомнила об этом. Это будет моя последняя новость. Значит, когда я приехала в Турцию, я играла в планшет на улице. Это было еще вечером. Я играла в планшет. Я еще тогда не подозревала, что я... В общем, сейчас вы знаете. Короче, это... Ну, блин, что я все время путаюсь. Все, вспомнила. Короче. Нет! Иди сюда. Короче, у нас есть в классе такая девочка. Зовут ее Стася. Кстати, если она смотрит видео, привет. Она тоже подписана на мой канал. Да, маленький. Так вот. Что я говорю? Так вот. Блин, что Ладно, все, следующее. Значит, у меня. Ай, больно! Так вот. Мы с мамой, сидим вечером за столиком. И я играю в планшет в Тома. И вдруг ко мне подходит какая-то девочка. И она, просто смотрит, как я играю. Она ничего не спрашивает, просто смотрит, как я играю. И она реально выглядит, как моя одноклассница. А теперь слушайте. Прошло несколько дней. Ой, несколько лет. Точнее, несколько дней, да. Несколько дней. И мы встретились в 1 классе. Вы понимаете? Я еще тогда не вдуплила, что это она в 1 классе. Я только во втором классе поняла, что это именно она. То есть, вы понимаете, мы познакомились не в классе. Мы познакомились в Турции. Мы познакомились раньше. Это просто вообще Теперь мне все завидуют. Да. Значит, если вам понравилось видео, ставьте лайки. И напоминаю, что если вы... Да, кстати, мы с вами поговорили про авиакатастрофы, которые бывают самые страшные. Ладно, в следующем видео с вами поговорим. Так, если хотите следующую серию, то 3 лайка, и серия будет. Да, 3 лайка. И, пожалуйста, наберите 5-й лайк. Я еще не знаю, набралось, то... Ладно, в общем, всем пока. И... Кто любит сыночку и... Кстати, если хотите, чтобы я сняла 50, точнее, меньше фактов о Тимофее и обо мне, то тогда надо 5 лайков набрать. Ладно? Всем пока!